Покажи, как трактор копает ковшом. Ну-ка, покажи. Покажи нам, как трактор копает. Так, берет ковш, земельку. Да, покажи. Да. Мама. Не, он не сломался, не сломался. Покажи, как ковш копает. Так, берем земельку. Туда не надо залазить. Так, да, покажи, как он раскапывает. Да, покажи, куколка. Вот так, вот. Набирает земли. Так. Еще один экскаватор, так? Да, тоже с ковшом. Да, вот такие вот горы выкапывает, да, вот такие вот большие-большие, да, да. Вот такие большие горы. А так вот ездит, да, экскаватор? Ну-ка покажи, как он ездит. Прокати его. О. Да. Вот так вот землю выкапывает, да? Потом выбрасывает ее, да, образовываются вот такие вот горы большие, да? Такие большие-большие горы.